Шановні друзі, триває програма Новий день, і ми бажаємо доброго ранку усім, хто з нами. Що таке правильний сніданок? Чим загрожує нехтування сніданком? Коли краще, щоб відбувався перший прийом їжі? Саме про це ми поговоримо з досвідченим експертом. У нас у гостях дієтолог Марина Артемова. Доброго ранку ранку, Марина Миколаївна. Дякую, що ви сьогодні з нами. Доброе утро. Я очень рада очередной встрече с нашими зрителями. Тем более такая важная тема, как завтрак. В прошлой передаче мы говорили о правильном питании. И в течение дня, естественно, что любой человек должен регулярно питаться. В том числе включаю, регулярное питание включает в себя и завтрак. Если исходить из суточного рациона, то при э, трехразовом питании э, завтрак должен составлять где-то около 30% от суточной калорийности. 50% обед и до 20% ужин. То есть вот эта мудрая пословица, которая завтрак себе, <соцентричная> обед <соцентричная> подели, а ужин отдай в работу. Да, она как-то немножко не соответствует, <соцентричная> но тем не менее завтрак должен быть обязательно. Почему? Потому что это старт перед новым днем и организму в течение дня нужно очень много энергии. Еще э, канадские ученые доказали, что 27% мужчи, э, мужчин, которые не завтракают, на 27% чаще болеют ишемической болезнью сердца и инфарктами миокарда. То есть напрямую это зависит? Да. да, почему? Потому что завтрак снижает тромбообразование. А американцы исследовали американскую молодежь и выяснили, что э, люди, которые пропускают завтрак, они на, э, в течение дня на 40% больше едят сладости и на 55% больше сладкой воды. Да, удивительно. Да. Исследование Мария Николаевна. Тем не менее, когда впервые человек должен принимать пищу? Вот в течение дня утро начинается. Когда это по временному? Дело в том, что завтрак нужно заработать. Да. Это не значит, что вот завтрак в постель – это не очень здоровое но это питание. Мечта. <laughs> это мечта. Да, она может и оставаться мечтой, но если мы говорим о здоровом питании, то э, должно пройти какое-то определенное время. Вот почему рекомендуется легкая зарядка, какая-то да. пробежка, прогулка с собакой. Вот то есть мы рекомендовали любые... нашим зрителям. <смех> <смех> да, да то есть, э, и после этого уже можно при, э, приступать к завтраку. В прошлой передаче мы говорили о том, что каждый прием пищи должен включать в себя цельнозерновые белки, фрукты и овощи и это касается в том числе и завтрака но могу предложить вот идеальным продуктом для завтрака является яйцо. почему потому что белок содержит весь ассортимент незаменимых аминокислот это является золотым стандартом белка то есть наша яичница утренняя это не придумано кем-то это действительно рационально да. А, Мария Николаевна а яичня с салом такая на украинцами но это тоже очень хорошо но это должно быть от случая к случаю, так. если мы говорим о том, чтобы не набирать лишний вес. Кстати, завтрак э, ускоряет метаболические процессы в организме на 4-5%, поэтому люди, пропускающие завтрак, набирают в течение года от 3-6 кг. Итак, это самая одна из важных моментов нашей программы. Мария Николаевна, тем не менее, вы предложили яйцо. Где-то вот в каких-то источниках сказано о том, что завтрак это должна быть обязательно каша. Мы употребляем сложные углеводы. Да, действительно, на завтрак мы должны употреблять сложные углеводы, но чувство насыщения углеводы не дадут без белков. Почему, вот я и предлагаю угу. на завтрак добавить еще яйцо. Кроме того, то, что в вот поддержку еще яйца, я хочу сказать, что оно усваивается на 98% и не дает шлаков, если использовать его в виде омлета или в виде яйца в смятку. Омлет паровой должен быть, или все-таки прожаренный? Лучше паровой, конечно. Но сейчас существует очень много различных методов приготовления пищи, поэтому можно и запекать, можно и готовить мультиварки вариантов очень много и добавить кашу естественно mm -hmm. также хорошо на завтрак подойдет творог с орехами сухофруктами то есть весь набор необходимых микроэлементов витаминов человек получает на завтрак и тогда он до обеда может быть активным и у него будет творческий подъем я так думаю следующий прием пищи когда должен быть не раньше чем через три часа потому что нужно организму три часа для того чтобы ту пищу которую мы съели использовать по назначению разложить По полочкам в нашому організмі. Шановні друзі, я зараз хочу звернутися до вас і послухати вашу точку зору стосовно того, наскільки важливо снідати і що складається ваш сніданок. Телефонуйте за номером, який періодично з'являтиметься на ваших екранах. Ставте запитання нашому експерту. Сьогодні ми говоримо про важливість сніданків. Марія от сейчас зараз дуже смотрят нас именно мамочок. у которых маленькие детки. Завтрак для взрослого человека и для ребенка. Чем отличается суть момента и подход? Завтрак для ребенка он должен больше содержать белков и больше содержать углеводов. Но я хочу сразу же обратиться к мамам и сказать, что обратить внимание, вернее, на то, что завтраки быстрого питания не содержат углеводов гораздо больше, чем обычные каши. Если мы вот говорим о том, что э, геркулес, да, там около 300 килокалорий, если мы возьмем обычную овсяную кашу, сваренную на воде, то это будет 80 килокалорий. То есть все вот эти моменты нужно учитывать. И э, на завтрак мы можем позволить себе вот сладости те, которые нежелательно есть во второй половине дня. Ой, красота! Как раз сладости, да? У нас на связи есть зритель. Алло, мы вас слухаем, будь ласка, вы в эфире. Алло, доброе Доброго утро. Спасибо за гостю, и у меня такой вопрос. Марина Николаевна, а скажите, пожалуйста, вот э, читаю тоже литературу, э, мы уже в возрасте с мужем, там печень, проблемы все, но говорят, что утром надо выпить стакан э, воды, теплый или холодный у меня вопрос. И кусочек сала для того, чтобы... Потому что мы отказались от жирного, от всего всего, а э, врачи говорят, как же, а как же будет желче работать, если вы не, не едите жирного чего-нибудь. Вот насчет сала еще тоже. Assim não Спасибо, ну, сало у нас это актуальный продукт. Ну, Украина, да, ну да. что говорить. Значит, это... то, что касается э, сала на завтрак. Ну, вообще, большинство диетологов рекомендуют использовать оливковое масло. Потому Ложечку что по... столовую, да? да? Да, то есть это можно в виде салата, добавить любой салат. И самое интересное, то, что масло нужно использовать не в виде заливать в салат, а сбрызгивать, как это вот вот положено по рецептам. Да, это первое. Во-вторых, ну, в общем-то, нужно исходить из индивидуальных привязанностей, если это крайне необходимо. Хотя я не вижу необходимости, если человек есть утром, тоже яйцо, тоже кашу, те же молочные продукты, тоже оливковое масло добавлять. Э в питание сала, то есть это лучше уже попозже немножко поработать, а потом уже можно будет съесть. Кусочек это слишком сала. тяжело, да? Да, слишком организма. тяжело. То есть опять-таки, почему я говорю, что завтрак нужно заработать, нужно организму дать время проснуться. И тут еще такой момент. Дело в том, что у нас есть запасы углеводов, они находятся в печени и в мышцах. Так вот печень отдает свои углеводы нашему мозгу, потому что мы не мозг работает только на углеводах, а мышцы они отдают свои углеводы воды очень быстро, то есть нужно поработать, и тогда появляется чувство голода, появляется здоровый аппетит и нужно пополнение углеводов. Вот так, все просто на самом деле, но надо об этом знать. А относительно стакана воды? То, что касается воды, да. Значит, если мы хотим завести в желудок, то мы выпиваем холодную воду. Если мы хотим, чтобы лучше работал кишечник, значит, мы выпиваем стакан теплой воды. Это действительно правда, это очень полезно, даже очень хорошо добавлять чайную ложечку яблочного уксуса, в котором много содержится микроэлементов. Можно добавить чайную ложечку меда в эту воду и выпить где-то за 30-40 минут до завтрака. Это поможет организму проснуться и принесет пользу. І так, шановні друзі, знову я хочу звернутися до вас. Телефонуйте, будь ласка, за номером, який саме зараз є на ваших екранах. Сьогодні ми говоримо про сніданки. І дуже хочеться почути вашу точку зору, що на вашу думку має складатися сніданок, і е, наскільки ви відчуваєте себе здоровою людиною, е, дотримуючись своїх правил сніданку? Телефонуйте, давайте спілкуватися сьогодні. У нас у студії досвідчений експерт Марина Артемова, дієтолог. Марина Ніколаївна. І так ми возвращаємося. В нашей теме у нас опять зритель на связи. Алло, будь ласка, вы в эфире, говорите. Алло, доброго Алло. дня. Доброго дня, Нелли, доброго дня, Мария Миколаевна. Е, я хочу задать такие вопросы Вот я не могу с снидать. Потому что если я поснидаю, потом целый день у меня... Жор, так называется. Ну, хочу есть, Як мені, що мені робити і яка це причина? А як вас звати, до речі? Галина Пасміченко. Дуже дякую, что вы сегодня с нами, Галиночка. Она в тем, что вы озвучили питание, яке стосується богат ⁇ Я очень часто, на самом деле, Мария Николаевна слышу точку зрения. Мой муж ее очень четко придерживается, что если утром я поем в течение дня, я просто не могу без вот этого приема еды. Постоянно хочется есть. Это ошибочное мнение, это безусловно. Между тем, давайте вот развеем этот миф. Дело в том, что, опять-таки, чувство голода, оно связано с таким гормоном, который называется грилин. И он влияет на наш центр голода. И уже доказано неоднократно, что люди, которые не завтракают, они перенесут вот эту необходимую калорийность на вторую половину дня. Но, к сожалению, да, есть определенный процент людей, которые отказываются от завтрака. Но я не говорю о том, чтобы человек, который поднимается в 5 утра, в пол шестого, там, или в 6 садился Понятно. завтракать. То есть нужно немножко позже, может быть, кому-то в 10 нужно позавтракать, кому-то в 11 часов. Опять-таки организму нужно поработать, нужно потратить эту энергию для того, чтобы восполнить ее. Это первое. И второе. Часто не завтракают люди, у которых довольно-таки плотный ужин. Угу. У него, и в них накапливается достаточное количество калорий, которые не тратятся в течение ночи. И, естественно, что утром организму не нужно никакое подкрепление. Это второй момент. И третий момент заключается в том, что большинство наших привычек обусловлены тем образом жизни, который у нас есть. То же самое касается и питья воды. Я столкнулась с тем, что очень многие, многие люди не пьют то количество жидкости, которое необходимо. Тоже касается завтраков. Поэтому нужно перестраиваться, постепенно вводить какие-то легкие продукты и в дальнейшем подстраиваться под рациональное и все питание. Все будет хорошо. Да. Снова у нас на связи есть зритель. Алло, мы вас слушаем. Доброго ранку. Доброе утро. Доброе утро. Я хотела бы спросить. У меня ребенок, ну, уже достаточно взрослый, ему уже 15 лет, но он категорически уже отказывается от творога. Наверное, он его переел. И просит хлопья, вот, быстрого приготовления. Uh -huh. Это полезно или вредно, я вот хотела бы узнать. Спасибо большое за вопрос. Итак, тема быстрых вот таких да. завтраков. В общем-то, вы знаете, на фоне того, что если человек не ест ничего и или ест, например, жареную колбасу в хлопья, это лучший вариант. Хотя, как я уже говорила, хлопья они достаточно калорийные и там наибольше больше сахара содержится. Поэтому это нужно учитывать. Но опять-таки хлопья одни, как я уже говорила, они не дадут насыщения до обеда. Поэтому желательно конечно эти завтраки, тем более учитывая возраст, 15 лет, достаточное количество белка должно быть. Относительно того, что ребенок может переесть творог, может Не может быть? быть такого. Такого не может быть. То есть существует масса вкусных блюд, которые можно придумать из молочных продуктов. Вот так вот. То есть Конечно. 15 лет можно их обманывать? Конечно, запросто. А как? Это уже в следующих наших программах. Опять мы слушаем нашего зрителя. Алло, вы в эфире. Здравствуйте. Я хотела бы спросить, яйцо на завтрак можно каждый день или в неделю сколько-то раз? Так, Это очень важный вопрос, особенно для людей, скажем, по важному вику. Да, вы знаете, дело в том, что оказывается можно каждый день. То есть холестерин нам не грозит. Дело в том, что в желтке находится специальное вещество фосфатидилхолин, который, наоборот, препятствует накоплению так называемого вредного холестерина. Поэтому яйца можно и нужно есть каждый день. Мария Николаевна, вы сегодня поделились очень большим количеством важной для нас информации. Я хочу, чтобы были здоровы вы и наши зрители. Спасибо большое. Спасибо вам и тоже я желаю здоровья нашим зрителям. Надеюсь, что когда они начнут питаться хорошо. Що вони будуть чувствовати себе більш, комфортно. шановні друзі? Час нашої зустрічі підходить до завершення з дієтологом. Між тим, телефонуйте, будь ласка, наступного вівторка. Буквально о 8.20. Марина Миколаївна знову буде у нас у гостях, і ми підніматимемо знову проблеми питання, пов'язані з нашим харчуванням. Сьогодні, дякую, до побачення. Спасибо.